Hello, my name is Yelena Anatolievna. I am a teacher of English and I would like to offer you my video lesson. Let me introduce my pupils who will help me with this lesson. Hello, my name is Irina. I am going to help my teacher with this video lesson. Hello, my name is Daniel. I am going to help my teacher with this video lesson. Hello, my name is Nastya. I'm going to help my teacher with this video lesson. Hello, my name is Igor. I'm going to help my teacher with this video lesson. Now, look at the plan of our lesson. As you see, it's short and simple. We shall learn some essential skills like reading, speaking, and writing. And if everybody is here, let's begin working. Dear children, I would like you to look at the pictures on the slide and think what the topic of the lesson is. Listen to my pupils and their opinions. The topic of the lesson is war heroes. I'm sure we are going to speak about brave people who took part in the great patriotic war. It's clear. The topic of the lesson is war heroes. I think we shall speak about brave people at war. The topic of our lesson is famous people in Russia and, exactly, the heroes of the great patriotic war. By the way, children, what heroes of the war do you know? Can you name some of them? I can name Georgi Zhukov. He was the most popular and brave general during the period of the war. Georgi Zhukov was awarded the title of the Hero of the Soviet Union 3 times. I've just finished reading a book about Zoya Космодеменская. She fought in the partisan group in the suburbs of Moscow. She mined the roads and cut telephone lines. Zoya Космодеменская was caught and hanged by the Germans, but she didn't betray her fellow partisans. I'd like to mention Alexander Matrosov. I read that he blocked the machine gun with his own body. It was in 1943. At the lessons of literature and history, I learned about Alexei Meresyev. He was a pilot. Alexei Meresyev lost both feet in the battle, but he overcame all the difficulties and continued to bomb enemy troops. Great, children, you know a lot of the heroes of the great patriotic war. So we come up to the text. To read the text on this topic, we need some new words. Look at the words and check if you know them. Say them after me. The Great Patriotic War, Великая Отечественная война. Shoot down, сбить, если речь идет о самолете. A head-on attack, лобовая атака. The occupied territory, оккупированная территория. Injured, раненый. Enemy, враг. Operate on, оперировать человека. Amputate, ампутировать. Master, тренировать, осваивать. Succeed, преуспеть. Return, вернуться. Flight, полет. Now, listen to my children saying these words and repeat after them. The Great Patriotic War. Shoot down. A head-on attack. The occupied territory. Injured. Enemy. Operate on. Amputate. Master. Succeed. Return. Flight. The Great Patriotic War. Shoot down. A head-on attack. The occupied territory. Injured. Enemy.
operate on, amputate, master, succeed, return, flight. Now, look here, children. We speak about the Great Patriotic War. It finished in 1945, so it is a finished event. In this way, we use the past simple tense, прошедшее простое время, to talk about the Great Patriotic War. Say the verbs after me. Shoot down, shot down. Сбить, сбил. Operate on, operated on. Оперировать, оперировал. Amputate, amputated. Ампутировать, ампутировал. Master, mastered. Осваивать, освоил. Succeed, succeeded. Преуспевать, преуспел. Return, returned. Вернуться, вернулся. As you see, we add ed to regular verbs and we use the second form of the verb if it is irregular. In this table, you can see only one irregular verb. It is shoot down, shot down, because the verb has changed its form. Now, listen to my pupils, how they read these verbs and say the verbs after my pupils. Shoot down, shot down. Operate on, operated on. Master, mastered. Succeed, succeeded. Return, returned. Shoot down, shot down. Operate on, operated on. Amputate, amputated. Master, mastered. Succeed, succeeded. Return, returned it. Well done. Good for you. And we come up to work with the text. Before reading the text, look at the questions. You will answer them after the text. The first question. Where and when was Alexei Maresyev born? The second question. How was he shot down in April 1943? How many days did it take Maresyev to return from the occupied territory? When did Maresyev return to the front after the operation? Now, follow my reading and learn the information. Alexei Maresyev was born in 1916 in Kamyshyn. Alexei was an excellent pupil at school. He became an officer in August 1941 and went to the war. He had shot down four German planes by March 1942. He was a brave officer. In April 1942, Alexei Maresyev was shot down by a German pilot in a head-on attack and fell on the occupied territory. Maresyev made an 18-day-long journey with his feet injured through the enemy territory. Eventually, when he got to hospital, the doctors operated on him, saved his life, but amputated his legs. Alexei Maresyev spent a year doing exercises to master the control of his false legs and succeeded in that. He returned to the front line and started flying in June 1943. Now, children, I want you to listen to my pupils' reading and learn the information from the text. Alexei Maresyev was born in 1916 in Kamyshyn. Alexei was excellent pupil at school. He became an officer in August 1941 and went to the war. He had shot down four German planes by March 1942. He was a brave officer. In April 1942, Alexei Maresyev was shot down by a German pilot in a head-on attack and fell on the occupied territory.
Maryseev made an 18-day long journey with his fleet injured through the enemy territory. Eventually, when he got to hospital, the doctors operated on him, saved his life, but amputated his legs. Алексей Maryseev spent a year doing exercises to master the control of his false legs and succeeded in that. He returned to the front line and started flying in June 1943. Now it's time to answer the questions. The first question: where and when was Алексей Maryseev born? Алексей Maryseev was born in 1916 in Kamyshyn. The second question. How was Maryseev shot down? Алексей Maryseev was shot down in a head-on attack in April 1943. The third question. How many days did it take Maryseev to return from the occupied territory? It took Maryseev 18 days to return from the occupied territory. The next question. When did Maryseev return to the front after the operation? Алексей Maryseev returned to flying in June 1943. Next task on the text. You should complete the sentences with the information from the text. In case you have any difficulties, my pupils will help you. Алексей Maryseev was born in 1916 in Kamyshyn. He became an officer in August 1941. Алексей Maryseev was shot down in a head-on attack in April 1943. It took Maryseev 18 days to return from the occupied territory. Now, we have come up to the final task on the text. I want you to look at the plan and say some words about the hero of the Great Patriotic War, Алексей Maryseev. Don't forget to mention the date and the place of his birth, his education, and his bravery at war. Listen to Daniil, how he speak about Алексей Maryseev. Maryseev was born in Kamyshyn in 1916. He became a pilot. He fought in the Great Patriotic War once. He was shot down and lost his legs, but he returned to flying. Now, a question to everybody. Do you have grandparents who took part in the Great Patriotic War? Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. No, I don't, but I have a grandfather who took part in the war in Afghanistan. I'm sure, children, your great-granddads are real heroes. Let us honor their memory and say some facts about them using the plan. I'd like to tell you about my great-granddad. My grandfather, Shipulin Petr Ivanovich, was born on the 13th of April 1927 in a small village in Voronezh region. He went to the army in 1944 from Yeisk in Krasnodar region when he was 17 years old. He fought with enemies in western Ukraine. He was awarded 11 medals and 2 orders, the Order of Lenin and the Order of Red Label Standard. He died on the 25th of January 1993 in Krasnodar. I am really proud of him. I would like to tell you about my grandfather. My great-grandfather, Ilya Homich, was born in 1924 in the Krasnoyarsk territory and died in 2018. He didn't like to talk about the war. My great-grandfather, 17 years old, went to war
in the Far East. He took American planes, refueled and repaired them, and sent them to the Russian army. I am very proud of my grandfather. I would like to tell you about my granddad. My great-granddad was born in Belarus in 1905. His name was Lavrenty Rak. Naturally, he took part in the Great Patriotic War since its first days. My granddad was taken as a prisoner, but he escaped. He was hiding in the forest when German soldiers were running after him. Later, my granddad joined the First Belarusian Front and finished the war in Berlin in 1945. My granddad was awarded for medals for bravery. I am proud of my great-granddad. I would like to tell you about my granddad. I have got a granddad. His name is Valery. He was born in the 3rd of October in 1939 in Stanitsa Krasnoyarovka. He is an officer. My granddad took part in the war of Afghanistan. He defended Boer people there. My granddad has a lot of medals for his bravery. I am proud of my great-granddad. And now, we have come up to the end of our lesson. I would like you to express your emotions on the topic of the lesson with the help of poetry. Write a cinquain. It's a special poem. Look at the plan of a cinquain. In the first line, you name your hero. In the second line, you say two adjectives about your hero. In the third line, you say three ing words about the hero. In the fourth line, you say a four-word phrase about the hero. And you finish your poem with just one word, hero, which is the main word of our lesson. I want you to listen to cinquains of my pupils and praise them. Zhukov, clever, educated, planning, thinking, commanding, fighting for our freedom, hero. Zoe, young, tender, inspiring, self-sacrificing, thinking about her motherland, Russia. Hero. Matrosov, young, brave, striking, dashing, blocking machine gun with his body, hero. Maresiev, brave, smart, fighting, flying, bombing, protecting his great motherland, hero. Well, it's the end of our lesson. It was a pleasure to work with you. I wish you good luck. Goodbye. Добрый день, ребята! Сегодня мы проводим урок по биологии. Меня зовут Ершова Светлана Анатольевна. Тема нашего сегодняшнего урока – класс однодольные, семейство лилейные и злаковые, или мятликовые. Мы продолжаем с вами изучать отдел цветковые. На прошлых уроках мы познакомились с вами с семействами класса двудольные. Сейчас мы будем изучать класс однодольные растения. Но прежде чем мы приступим с вами к новому классу, давайте с вами вспомним и закрепим изученные ранее знания. Итак, ответьте на вопрос. Соотнесите классы растений и признаки, характерные для них, однодольные и двудольные. Итак, желкование листа пальчатое или перистое. Куда мы с вами отнесем? Это признак двудольных.
Мочковатый корень. Это однодольные. Проводящие пучки расположены неупорядоченно. Это признак однодольных. Цветок содержит 4, 5 или более элементов. Двудольные. Параллельное желкование листа. Однодольные. И две семидоли – это двудольные растения. Соотнесите представителей класса двудольные с семейством, к которому они относятся. У нас с вами четыре семейства – крестоцветные, разоцветные, бобовые и посленовые. Куда же относится у нас шиповник? К разоцветным. Картофель, посленовые, капуста, крестоцветные, мимоза, бобовые, малина, разоцветные, фасоль, бобовые, баклажан, посленовые, пастушья сумка, крестоцветные, клевер, бобовые, редис, крестоцветные, груша, разоцветные и мандрагора, посленовые. Эти классы покрытосеменных у нас с вами относились к двудольным. Сейчас мы с вами приступаем к изучению класса однодольных. Это класс покрытосеменных, у которых только одна семидоля. Она остается у нас с вами внутри семени, даже при прорастании. Это самый главный признак. Но есть и другие признаки этого класса. Следующий признак – это мочковатая корневая система. Главный корень практически сразу отмирает. Листья простые, не опадающие, сидячие. Листовая пластинка цельная. Желкование листьев параллельное или дуговое. Околоцветник простой. Число частей в цветке кратно 3, реже 4, но никогда 5. Жизненные формы – травы. Иногда встречаются вторичные деревья – это пальмы. Камбий отсутствует. Проводящие пучки разбросаны хаотично, беспорядочно. Это все признаки класса однодольных. Сегодня мы с вами изучим два типичных семейства этого класса – лилейные и злаки. И немножко познакомимся с вами с новым семейством – луковые. Первая группа богата красивыми культивируемыми цветами, многие из которых являются первоцветами – подснежники, крокусы, гиацинты. Семейство злаки, кроме дикорастущих видов, объединяет множество сельскохозяйственных культур. Например, ячмень, пшеница, рис, кукуруза, проса, бамбук – все это семейство злаки. Они дают нам основные продукты питания – это хлеб и разнообразные крупы. Первое семейство, с которым мы с вами познакомимся, это семейство лилейные. В данном семействе около 1300 видов. Распространены лилейные по всему земному шару. Больше всего их в теплых странах и в странах с умеренным климатом. Большинство представителей семейства – многолетние травянистые луковые травы. Но встречаются среди них и деревья, и даже лианы. Для представителей этого семейства характерны длинные линейные листья, образование вегетативных органов в виде клубни луковицы, луковицы и корневища. Луковица помогает противостоять холодам и засухе. У некоторых луковица живет только один год, затем отмирает. На смену ей приходит молодая, замещающая луковица. Втягиванию луковиц в землю способствуют особые длинные корни. Они очень толстые. Наземный побег в большинстве случаев не ветвится. Характерная особенность лилейных – цветки крупные и одиночные, но иногда они собраны в соцветия. Имеет 6 лепестков. Обратите внимание, лепестки располагаются в 2 круга. В первом круге 3 лепестка, во втором тоже 3.
Тычинок тоже 6. Они также свободно располагаются в 2 круга. Пестик 1, образованный 3 сросшимися плодолистиками. Формулу цветка можно записать так. Околоцветник 3 плюс 3, тычинок 3 плюс 3, пестик 1. Перед формулой необходимо написать звездочку. Это означает, что цветок правильный, актиноморфный. Через него можно провести несколько осей симметрии. Соцветия, характерные для лилейных, это кисть и зонтик. Цветы некоторых лилейных появляются ранней весной, когда еще не сформировался травяной покров. Первоцветы – это мускари, тюльпаны, пролеска лесная, подснежники. У лилейных семена, как правило, распространяются метанием. Непременным условием в этом случае является наличие длинного, прямостоячего и упругого стебля, на конце которого располагается коробочка со зрелыми семенами. Стебель раскачивается, например, под воздействием ветра, и из коробочки выстреливают семена наподобие снарядов. Среди растений данного семейства наиболее известны это тюльпаны, лилии, рябчики, пролеска, гиацинты. Много садовых и декоративных растений, например, кандык сибирский. Большинство растений семейства лилейных – хорошие медоносы. Среди лилейных известно несколько эпифитов. Это те растения, которые селятся на других растениях, но при этом не пользуются питательными веществами этого растения и не ведут паразитический образ жизни. Их луковицы располагаются в маховом слое на стволах деревьев. Многие лилейные занесены в Красную книгу и нуждаются в особой охране. Например, тюльпан дубравный, тюльпан шеренко, лилия даурская, тюльпан Кауфмана, рябчик русский. Многие лилейные – это ценные растения. Например, ландыш майский – ценное лекарственное растение. В медицине применяются цветки, листья и корневища. Купина лекарственная или душистая является не только лекарственным, но и ядовитым растением. Наибольший интерес представляют декоративные растения из этого семейства. Например, тюльпаны. Их начали культивировать еще в XVI веке в Голландии. Сейчас тюльпан является символом этой страны. Они являются ярким украшением садов и парков. Но есть среди лилейных и уникальные растения. Одно из таких – драконовое дерево или драцена драконовая. Древесное растение. Высота его достигает до 18 метров. Толщина ствола – около 4 метров. Отдельные экземпляры этого вида достигают возраста от 3000 лет до 4000 лет. Самое большое растение из этого семейства – это кардиокринум гигантский. Его высота может достигать 4 метров. В диком виде это растение произрастает в горах Гималаях. А самое маленькое растение – литантус крохотный. Его высота вместе с крохотной луковицей равна всего 2,5 сантиметра. Растет литантус на юге Африки. Хлорофитум, алоэ, агава, спаржа, лук, чеснок раньше относились к семейству лилейных. Сейчас же их выделили в отдельное семейство, названное луковыми. Данное семейство насчитывает около 650 видов. Луковые распространены на всех континентах, кроме Австралии. Большинство представителей данного семейства – многолетние травы, с луковицами, клубнелуковицами и корневищами. Мелкие луковички могут развиваться на корневищах пучками, например, ушнит лука или лука победного. Цветки у луковых маленькие, собраны в соцветие, шаровидный зонтик. Формулу этих цветков можно записать так. Околоцветник образован сросшимися 6 лепестками, тычинок 6. Пестик – 1. Плод луковичных – это треугольная коробочка. Семена
мелкие, около 3 мм. Среди способов вегетативного размножения наиболее часто встречаются разведение луковицами детками, делением корневища, выводными почками. Характерный признак луковых – это млечный сок, который содержится во всех частях растения. Сок содержит эфирные масла. Листья луковых обычно трубчатые, плоские, например, как у черемши, или лентовидные, как у лука порея, ну и трубчатые, соответственно, у репчатого лука. Растения данного семейства широко используются в качестве пищевых продуктов. В них очень много витаминов группы В, витамина С, фитонциды. Их применяют в медицине, особенно морской лук анзур. Следующее наше семейство – это семейство злаки или мятликовые. В данном семействе около 10 тысяч видов. На территории России произрастает около 1000 видов. Наиболее часто мятликовые встречаются в естественных растительных лесостепях. В степях и саваннах они составляют большую часть растительного покрова. Среди растений этого семейства есть виды космополиты, то есть живущие на всех материках. Даже на Антарктиде произрастает щучка дернистая. Обычно злаки травянистые, однолетние, двулетние и многолетние растения. Но существуют и кустарниковые формы, и даже одревесневшие, например, бамбук. Характерными признаками семейства являются особенности строения вегетативных органов. Стебель злаков обычно цилиндрической формы, полый в междоузлиях, например, как бамбук, мятлик и пшеница. В узлах всегда находится перегородка. Такой тип стебля называется соломенный. Но у некоторых видов междоузлия заполнены рыхлой соединительной тканью, паренхимой, например, у сахарного тростника, риса и маиса. Рост междоузлий осуществляется за счет расположенных при их основании клеток, способных к делению. Такой тип роста называется вставочным. Листья у злаковых простые, линейные, цельнокрайные, с параллельным желкованием. Листорасположение очередное. На каждом из узлов расположен влагалищный лист, плотно прилегающий к стеблю. Корневая система у злаков мочковатая. Иногда подземные побеги образуют корневище. Цветки у злаковых мелкие, невзрачные, обои полые, реже раздельно полые, например, у кукурузы. У подавляющего большинства видов околоцветник редуцирован, то есть изменен. Цветки у злаковых состоят из двух цветовых чешуй, сросшихся, двух бесцветных цветковых пленки, трех тычинок и пестика с длинным мохнатым рыльце. Формулу цветка злаковых можно записать следующим образом. Околоцветник образован двумя сросшимися цветовыми чешуйками плюс две пленки, тычинок 3, пестик 1. Но перед формулой обязательно нужно поставить стрелочку вверх. Это означает, что он зигоморфный, неправильный или несимметричный. Кукуруза имеет раздельно полые цветки, которые развиваются на одном растении. Однодомное растение, то есть пестичные и тычиночные соцветия располагаются на одном растении. Тычиночные цветки собраны в метелку на верхушке растения. Пестичные цветки образуют початки и вытягивают оттуда свое длинное мохнатое рыльце. Цветки злаков собраны в соцветия. Характерные соцветия – это метелка, початок или сложный колос. Початок характерен у нас с вами для пестичных цветков кукурузы. Но у Тимофеевки луговой появляется соцветие султан.
Большинство растений являются перекрестно опыляемыми растениями. Опыление чаще всего происходит при помощи ветра. Для этого у растения есть много приспособлений. Например, очень легкая пыльца, невзрачные цветки, мохнатая рыльце пестика, способная улавливать пыльцу. Способ опыления злаковых связан с местом их обитания. Злаки – любители открытых пространств, степи, луга, где ветра сильнее, чем в низовых частях леса. Кроме того, злаковые произрастают большими скоплениями, поэтому вероятность перекрестного опыления достаточно велика. Для некоторых представителей данного семейства, например, пшеницы, ячмень, овес, характерно самоопыление. Плод злаков – это зерновка. Пленчатый околоплодник срастается с семенной кожурой, а иногда и с цветовыми чешуйками, как у овса, проса и риса. Эндосперм примыкает к щиту, единственной семидоле зародыша. Распространяются семена за счет колебания стебля или переносятся животными, преимущественно грызунами. Велико хозяйственное значение злаков. В данном семействе практически все хлебные растения. Сахарный тростник – один из самых высоких злаков, культивируемых в тропиках. Из стебля этого растения получают тростниковый сахар. Кукурузу принято считать древнейшей злаковой культурой. Пыльца этого растения в возрасте около 55 тысяч лет была обнаружена при раскопках в Мексике. Интересно, что до сих пор не обнаружен ни один дикий предок кукурузы. Эта культура тесно связана с цивилизацией человека, так как без помощи человека данное растение просто не может размножаться. Зерна злаковых культур богаты белками и крахмалом. Например, твердые сорта пшеницы, произрастающие в более сухих районах, особенно богаты белками. А в зернах мягких сортов пшеницы содержится больше крахмала. Поэтому для изготовления макаронных изделий, которые после варки не слипаются, используют исключительно твердые сорта. Различные виды ковылей являются основными в растительных сообществах. Многие из них – ценные кормовые культуры, например, ковыль лессинга. А некоторые могут вызвать серьезные ранения и падеж скота, например, ковыль-волосатик, а также портить шерсть животных. Наиболее распространенными дикорастущими растениями являются тимофеевка луговая, лисохвост луговой, щучка дернистая, ежа сборная, мятлик луговой. Практически все они выращиваются как ценные кормовые растения. Декоративные злаки имеют красивые листья или соцветия. Пример таких растений – овсяница голубая, ячмень гривастый, зайцехвост. Родственником овса является сорняк овсюх, который не только засоряет зерно, но и сушает почву. Среди злаковых есть злостные сорняки, например, пырей ползучий. Справиться с ним очень сложно, он размножается корневищем, но его корни применяются в медицине. На сегодня наш урок закончен. Домашнее задание – прочитайте соответствующий параграф в ваших учебниках и выполните тестовое задание, которое вы можете найти на сайте Института развития образования. До свидания! Good morning, my dear students. I'm Evgenia Dmitrieva, and it's a pleasure to meet you in my English lesson at Kuban 24. I hope you're fine and ready to start, aren't you? Look at the pictures at the screen. Do you recognize the places? You're right. They're the sites of Krasnodar. And I hope you have already guessed that our lesson will be devoted to it.
And the topic of the lesson is Krasnodar, yesterday, today, and tomorrow. During the lesson, you'll study some facts about Krasnodar and will find the answers to the questions. Do we know the history of Krasnodar? What was the town like? What is the town like today? What can attract tourists in Krasnodar? What can we do to make our town more beautiful? Now we are going to read some facts about Krasnodar and we'll be able to answer the questions about the history of it. To understand them better, you need to learn some new words. So, you have to match the definitions to the words. Let's read them. Be located, trade, resistance, capture, liberate. Let's look through the definitions and do the task. The activity of buying, selling, or exchanging goods within or between countries. To free prisoners, a city, a country from someone's control. To be in a particular position or place. A refusal to accept new ideas or changes. To get control of a place. Let's check your answers. Be located means to be in a particular position or place. Находиться. Trade, the activity of buying, selling or exchanging goods within or between countries. Торговля. Resistance, a refusal to accept new ideas or changes. Сопротивление. Capture, to get control of a place. Взять в плен. Liberate, to free prisoners, a city, a country, from someone's control. Освободить. I hope your answers are right. Well done. But how did Krasnodar look like 100 years ago? Let's see some photographs that were taken at the beginning of the 20th century. As you can see, Krasnodar was different 100 years ago. It wasn't very busy and big. About 100,000 people lived there. There were only a few streets in it, and there were not a lot of cars in the streets, just horses and trams. People mainly lived in houses. They didn't live in block of flats. Were there any shops, schools, and churches? Yeah, there were a lot of shops and some crowded markets in the town. There were some schools, 3 restaurants, 8 churches and 1 cathedral, post offices and a train station in it. The streets were clean and quiet. There were a lot of trees and flower beds. Have you noticed that we used a lot of sentences in past simple tense? I suggest revising it. Let's watch a short video. How to form a past simple. For the regular verbs, we simply use the infinitive form of the verb and we add ed. I kicked the ball. You closed the door. He wiped the table. She cooked dinner. And it rained yesterday for the singular forms. And for the plural forms, we walked to school. You watched the tennis match. They marked the tests. We need to pay extra attention to verbs that end in an E, such as live, close, and wipe. With these verbs, we use the infinitive form of the verb, but we only add a D. For example, I lived here in 2012. He closed the window. They wiped the floor. We also need to pay extra attention to verbs that end in a Y, especially those preceded by consonants, such as spy, envy, and study, the consonants being a P, a V, and a D. Here, the Y changes into an I. For example, he spied on his neighbours. We envied her cousin. They studied a lot. Now let's have a look at the irregular verbs. All irregular verbs have a unique past simple form. I built that shed last year. The infinitive form is to build. She taught English in the 1990s. The infinitive form is to teach. We ran the marathon in 2012. The infinitive form is to run. Let's have a look at the past simple in questions.
For all verbs, regular and irregular, we use the auxiliary verb to do, but we need the past simple tense, which is did, and the infinitive form of the verb. Did she talk to him this morning? Did you ride your bicycles yesterday? Did they work on the farm last year? For the past simple in negations, regular and irregular, we also use the past simple tense of the auxiliary verb to do, which is did, and we add not to it, contracting it into didn't, plus the infinitive form of the verb. I didn't want to come over last night. We didn't walk to school this morning, and they didn't listen to the radio yesterday. Now let's have a look at the past simple in use. We use the past simple for things that happened at a specific time in the past, so we need to know when it happened. For example, yesterday, this morning, or in 2009. He left for New York yesterday. We ate our breakfast this morning. They got married in 2009. We also use the past simple in questions after when. When did you buy that t-shirt? When did she graduate from high school? Have you remembered it? Let's check. And your task is to open the brackets. Don't forget to put the verbs in past simple. Krasnodar was not very busy and big. About 100,000 people, right, lived there. People did not live in block of flats. As we see, the verb be will change into the plural form were. There were a lot of shops and some crowded markets in the town. And the same situation again. There were a lot of trees and flower beds. We have learned a lot about the history of Krasnodar and what the town was like 100 years ago. And it's time to look how it has developed up to these days. Today, Krasnodar is the economic center of southern Russia. About 1 million people live there. The Kuban River is the main waterway of Krasnodar. The main industries of Krasnodar are agriculture and food industry, energy sector, fuel industry, and some others. It has the highest number of malls in Russia. A lot of tourists visit Krasnodar every year. There are more than 80 hotels in Krasnodar. Krasnodar is the biggest transport hub in the region. You can see buses, trolleybuses, trams, taxis. There are also 3 railway stations, an airport, and a river port in it. Trolleybuses and trams, both powered by overhead electric wires, are the main form of public transportation in Krasnodar, which doesn't have a metro system. In Krasnodar, there are a lot of gymnasiums and more than 100 schools. The city has numerous institutions of higher education, including some state universities. Krasnodar has a lot of places for rest, such as parks and groves. As you can see, Krasnodar has developed a lot. Have a look at the sentences at the screen and decide if the statements are true or false. The Kuban River is the main waterway of Krasnodar. You're right, that's true. There isn't an airport and a river port in Krasnodar. Of course, that's false because there is an airport and there is a river port. Krasnodar is the smallest transport hub in the region. And of course, that's false because it's the biggest transport hub. It has the highest number of malls. And of course, it's true. A lot of tourists visit Krasnodar every year. That's true. Krasnodar has no places for rest, such as parks and groves. And of course, that's false. In Krasnodar, there are a lot of gymnasiums and more than 100 schools. And again, that's true. And Krasnodar is the economic and cultural center of Southern Federal District. You're right, it's true. Great job! There are a lot of different sightseeing and places for rest in Krasnodar.
That's why it's so attractive for tourists. I suggest passing a quiz. I'll show you the pictures of different attractions in Krasnodar, and you should count how many of them you have been to, okay? Park of the 30th anniversary of the victory in Krasnodar. At the territory of the park, you can find the only in the region museum of military machines, weapon of the victory. There are collected genuine military machines, submarine, army radio station, tanks and cannon gunnery, notorious Katyusha, 40 exhibit items in total. Safari Park. Today, Safari Park is the only private zoo in Russia. The territory of the park is 9 hectares and a lot of work has been done to equip it. Zoo visitors admire not only the animals, but also the beauty of the design and of the territory, its flower gardens and buildings. Park Sunny Island. It is one of the biggest parks of Krasnodar, which offers to its guests all sorts of leisure activities suited to everyone. Modern attractions are at citizens' and Kuban capital guests' disposal. My History is Russia is a multimedia park. The exposition includes 4 large-scale exhibitions. A huge number of names, facts, dates, and significant events. All these will help visitors rediscover the history of the country, its past, and appreciate the present. Chistyakovskaya Grove is one of the oldest parks of the city. The park was founded more than 100 years ago. Today there are fountains and shadowy alleys with flower paintings, a children's village and the rope park. Krasnodar State Historical and Archaeological Museum Reserve, named after Felitsyn. It is the largest museum association of the North Caucasus region. It was founded in 1879. The first exhibits of the museum were gifts, donations from the population and personal collection of Felitsyn on archaeology and ethnography. Park Krasnodar. The park is a modern and relatively new park in Krasnodar, which was opened in 2017. Krasnodar Park is located near the largest stadium in the city, Krasnodar. There are theme sites for visitors of any age. The City Garden. This park is situated in the southern part of Krasnodar. At the present time, it's a favorite place for citizens' recreation. Old and young come here as well as it was almost 200 years ago, to walk along its shadowy alleys, admire the fountain cascades, or go for a funny amusement rides. Christmas Park. It is a young and small park in the Jubilee district of the city of Krasnodar. It's located near the Kuban River. On the territory, planted with lush trees, you can relax from the sun in the shade. The picturesque embankment of the Kuban River passes along it, a great place for walking and riding bicycles, rollers and scooters. So let's count how many answers you've got. If you got from 1 to 3 points, maybe you have seen landmarks that I haven't mentioned in the quiz or you are not interested in walking. If so, I would recommend to visit some incredible museums and parks. If you got from 4 to 7 points, you are keen on history and culture, but there are still some places that you haven't attended. If you get from 8 to 10 points, great! I am surprised with your result. I guess you can recommend me some places where I have never been to. But what about the future of Krasnodar?
Of course, we should think about the future of the city and how to save all its beauty. I believe we are the future. I mean, people who live in the city, children, adults, teenagers and senior citizens, everyone. And it depends only on us how the city will look like in 100 years. Our goal is to save it and do better. And here are some tips that would help. Don't litter. A littered location looks dirty and unsightly. Litter can have a negative impact on both land and water-dwelling wildlife. Litter is dirty and spoils our environment. Save water. Saving water helps to protect our environment. Clean, fresh water is a limited resource. Water grows food. It protects our ecosystem and wildlife as well. Save energy. Reducing energy consumption can help reduce the greenhouse gases that contribute to global warming. Saving energy will help protect various habitats. Plant trees. They are essential to life. They create the very air we breathe and filter air pollution. What you may not know is that trees also build soil and they offer energy-saving shade that reduces global warming and create habitats for thousands of different species. Of course, these are not all the tips and you can easily continue the list. Well, we have come up to the end of the lesson and it's time to sum up what we have done. Today, we have spoken a lot about the history of Krasnodar, how it looked like 100 years ago and how it developed nowadays. We have seen various attractions in Krasnodar and we tried to think how we can make it more beautiful. Dear students, we all live in Krasnodar Krai and there are a lot of towns in it. Sochi, Yeysk, Kropotkin, Abinsk, Amavir, Temriuk, Novorossiysk. I can't count them all, but I know for sure you love your town, big or small is it, and are proud of it. So, could you please tell something about the places you live in? Think of it. Don't forget about the history of the place and landmarks. Let it be your home task. Thank you for your cooperation. Goodbye. Здравствуйте, ребята! Мы сегодня с вами продолжаем серию видеоуроков по химии для учеников 8 класса. Тема сегодняшнего урока – это химия, химическая связь и ионная связь. Прежде чем приступить к новому уроку, к новой теме, мы с вами давайте разберемся с домашним заданием, которое вы получили на прошлом уроке. Итак, ваше первое домашнее задание было такое – какое простое вещество из образованных химическими элементами под номером 11, 12 и 13 имеет наиболее ярко выраженные металлические свойства? Для этого нам понадобится таблица Менделеева. Давайте посмотрим, кто же у нас представлен под порядковыми номерами 11, 12, 13. Итак, подпорядковый номер 13 – это алюминий, подпорядковым номером 12 – это магний, и под порядковым номером 11 – это натрий. Что и изображено на данном слайде. Итак, нам необходимо с вами разобраться, у кого из этих трех металлов более ярко выражены металлические свойства. Давайте еще раз посмотрим на таблицу Менделеева.
Итак, эти все металлы, натрий, магний и алюминий, находятся в одном периоде. И давайте вспомним, как изменяются металлические свойства в периоде. В периоде металлические свойства усиливаются справа налево. Значит, элемент, который будет находиться самый левый, это будет элемент, который будет проявлять наиболее ярко выраженные металлические свойства. Итак, самым левым элементом является натрий. Итак, правильный ответ – натрий. Натрий обладает наиболее ярко выраженными металлическими свойствами. Приступим ко второму вопросу. Ваш второй вопрос был таков. У какого химического элемента сильнее выражены неметаллические свойства? Такие элементы, как фосфор, бор и азот. Дайте обоснованный ответ на основании положения элемента в периодической системе. Давайте обратимся опять к периодической системе. У вас были такие элементы, как бор, азот и фосфор. Давайте вспомним, как у вас изменяются неметаллические свойства в группах. В группах неметаллические свойства изменяются таким образом. Снизу вверх увеличиваются неметаллические свойства. Если снизу вверх увеличиваются неметаллические свойства, значит, мы можем уже сразу отбросить фосфор. Остается бор и азот. Давайте вспомним, как изменяются неметаллические свойства в периоде. В периоде неметаллические свойства усиливаются слева направо. Значит, у нас самыми яркими неметаллическими свойствами будет обладать азот. Значит, правильный ответ на этот вопрос – это азот. Обладает наиболее яркими неметаллическими свойствами. Давайте, ребята, с вами запишем новое определение в ваш терминологический словарик. Итак, химическая связь. Химическая связь, ребята, это результат взаимодействия двух или более атомов, приводящих к образованию устойчивой многоатомной системы. Основное условие образования химической связи – понижение полной энергии системы по сравнению с суммарной энергией изолированных атомов. Химическая связь бывает нескольких видов. Итак, химическая связь может быть между атомами, может быть ионная, ковалентная и металлическая. В свою очередь, ковалентная связь делится на такие подвиды, как неполярная ковалентная связь и полярная ковалентная связь. В 1916 году Вальтер Кассель пришел к выводу, что химическая устойчивость атомов благородных газов состоит в том, что их внешний электронный слой завершен, то есть включает 8 электронов у гелия-2. Вот посмотрите, на данной схеме как раз изображены атомы благородных газов. И их последний энергетический уровень, внешний энергетический уровень, содержит по 8 электронов. Значит, эти внешние энергетические уровни являются завершенными. Поэтому Кассель предположил, что атомы других элементов стремятся получить 8-электронный внешний слой. Для этого они могут со своего последнего энергетического уровня либо отдать электрон, либо присоединить. Так? Давайте еще вспомним один вопрос, который я вам задавал на прошлом уроке. На прошлом уроке я вам задал такой вопрос. Во что превращаются атомы при присоединении или отдаче электронов с внешнего энергетического уровня? Для того, чтобы разобраться с этим вопросом, давайте рассмотрим строение атома лития. Итак,
Литий, так как это атом, он не имеет заряда. Так? Потому что атомы, ребята, напоминаю вам, электронейтральны. Итак, если мы разберем его строение, его порядковый номер лития 3. Значит, заряд ядра плюс 3. Литий находится во втором периоде, значит, два энергетических уровня. Так как находится литий в первой группе, главной подгруппе, то у него на внешнем энергетическом уровне будет всего лишь один электрон. И поэтому для лития характерно вот такое вот строение. Так? А теперь посмотрите. У лития на внешнем энергетическом уровне один электрон. Скажите, ребята, что проще сделать атому лития, чтобы его внешний энергетический уровень был завершенным? Отдать один электрон, либо присоединить к себе 7. Ведь напоминаю, что завершенный энергетический уровень в себе всегда содержит 8 электронов. Итак, понятное дело, что литию проще всего отдать этот один электрон. Что он и делает. И в результате чего литий приобретает заряд 1+. Литий, ребята, становится ионом. Ион, ребята, это частица, получившаяся из атома химического элемента в результате присоединения или отдачи электронов. Давайте рассмотрим несколько примеров. Итак, с литием у нас все понятно. Литий имеет заряд плюс 1. А давайте рассмотрим строение атома фтора. Итак, фтор имеет порядковый номер 9, значит, заряд ядра плюс 9, во втором периоде, в седьмой группе, главной подгруппе, и значит, у него 7 валентных электронов на внешнем энергетическом уровне. Итак, посмотрите, как вы думаете, ребят, что проще сделать атому фтора? Отдать 7 электронов, либо забрать 1? Понятное дело, ребята, я думаю, вы все уже поняли, что проще всего фтору, конечно же, забрать на себя 1 электрон. И в результате этого у него на внешнем энергетическом уровне уже находится не 7 электронов, а 8. А теперь что же происходит с зарядом? Давайте посмотрим. Смотрите, ребят, заряд ядра остается такой же, плюс 9. А вот количество электронов уже не 9, а 10. Значит, на один электрон больше, чем, как бы, грубо говоря, нужно. И в результате фтор приобретает заряд 1-. Ребята, положительно заряженные ионы носят название катионы. Отрицательно же заряженные ионы носят название анионы. Это очень важно. Пожалуйста, ребят, запомните этот. Итак, давайте с вами попытаемся разобраться, что же такое ионная связь. Ребята, ионная связь – это химическая связь, образующаяся между ионами за счет электростатического притяжения. Это то, что вы учили в физике. Плюс притягивается к минусу. Это как раз о том. Давайте с вами разберемся, как происходит сам механизм образования ионной связи. Пожалуйста, посмотрите на экран. Мы будем с вами разбираться с механизмом образования ионной связи на примере такого соединения, как хлорид натрия, поваренная соль. Итак, ребята, давайте подумаем, кому будет проще отдать электрон? У натрия 1 электрон, у хлора 7. Конечно, проще всего отдать будет натрию. Что он и делает? Он один электрон с внешнего энергетического уровня отдает на внешний энергетический уровень хлору. В результате чего у нас уже данные атомы перестают быть атомами. Правильно, ребят? Они становятся ионами. Натрий приобретает заряд 1+, а хлор приобретает заряд 1-. И в результате электростатического притяжения ионы соединяются.
Вот так вот выглядит данный механизм более сокращенно, в более упрощенной формуле. Вот у нас просто атомы, правильно, ребят? А потом они, натрий отдает электрон хлору и приобретает заряд. Что натрий, что хлор. Также мы можем с вами разобрать строение, механизм ионной связи еще таким образом. Посмотрите, вот, к примеру, натрий имеет один электрон, мы показали это одной точечкой, да? Хлор имеет 7 электронов. Давайте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Что у нас происходит? Натрий отдает один электрон хлору, и у хлора уже становится 7 электрон, 8 электронов. Так? И опять происходит приобретение заряда. Натрий 1 плюс, хлор 1 минус. Давайте распишем, ребята, определенный алгоритм написания формулы ионного соединения. На примере нет такого соединения. Вот давайте подойдем к доске. К примеру, такое соединение, как... Ну, литий и азот. В первом пункте нашего алгоритма является то, что мы должны определить, сколько электронов может отдать литий. Итак, литий, он находится в первой группе, главной подгруппе. И значит, у него на последнем энергетическом уровне находится один электрон. То есть литий может отдать только один электрон. И в результате этого литий приобретает заряд 1+. Следующим пунктом мы должны определиться с азотом. Итак, азот. Ребята, азот находится в пятой группе, главной подгруппе. Так? Мы напомним, что все атомы стремятся к тому, чтобы их внешний энергетический уровень был завершенным. Азоту проще всего забрать электроны, правильно? И если у него 5 электронов на внешнем энергетическом уровне, до 8 не хватает сколько? Сложные математические расчеты 8 минус 5, мы получаем 3. Правильно? То есть азоту не хватает 3 электронов, и он эти 3 электрона забирает. И тогда азот приобретает заряд 3 минус. Так? У нас получается, давайте еще раз рассмотрим. Литий отдает, знаком минус я показал, что литий именно отдает один электрон и приобретает заряд 1 плюс. Азот принимает, может принять 3 электрона, и тогда заряд у него должен быть 3 минус. Что же быть, как же быть, если у меня литий может отдать только один электрон, а азоту нужно 3? Для этого, ребята, мы должны с вами найти наименьшее общее кратное между этими электронами. Наименьшее общее кратное – это 3. Правильно? То есть в результате, чтобы у азота был полностью завершенный внешний энергетический уровень, мы должны увеличить литий, количество лития в 3 раза. Литий увеличим в 3 раза, поставив коэффициент 3. Азот. Литий отдает 3 уже электрона. Не один электрон, а 3, потому что мы увеличили количество лития в 3 раза. И в результате у нас получается такое соединение, как литий 3N. Вот мы с вами разобрали схему, алгоритм образования ионной связи. Итак,
Давайте еще раз повторим весь алгоритм. Во-первых, необходимо определить количество электронов, которые элемент металл может отдать со своего внешнего энергетического уровня. Во-вторых, мы должны определить, сколько электронов элемент неметалл может присоединить на свой внешний энергетический уровень. Найти наименьшее общекратное и записать общую схему. Ребята, мы должны с вами понимать некоторые элементы. Давайте попытаемся обобщить все, что нам было известно по ионной связи. Итак, давайте посмотрим на экран. Ионная связь образуется между ионами в результате электростатического притяжения. В ионную связь, ребята, вступают элементы, между которыми разница в электроотрицательности превышает 1,7. Ионная связь в большинстве случаев образуется между металлами и неметаллами. Если вещество имеет ионную химическую связь, то это вещество также имеет ионную кристаллическую решетку. Что же такое кристаллическая решетка? А кристаллическая решетка, ребята, это пространственный каркас, соединяющий точки пространства, в которых находятся частицы, образующие кристалл. Точки пространства, в которых находятся составляющие кристалл частицы, называются узлами кристаллической решетки. Посмотрите, пожалуйста, вот пример ионной кристаллической решетки. Поваренной соли, хлорида натрия. Красным обозначены ионы хлора, зеленым обозначены ионы натрия. И вот это вот как раз у нас и есть эти точки, да? Узлы кристаллической решетки. То есть в узлах кристаллической решетки, ионы кристаллической решетки, находятся ионы. Для веществ, которые образованы ионной кристаллической решеткой, характерны несколько свойств. Для таких веществ характерна высокая температура кипения и плавления. Растворы и расплавы веществ хорошо проводят электрический ток. Какие же вещества обладают ионной кристаллической решеткой? Данным типом решетки обладают такие вещества, как основные оксиды и гидроксиды. Итак, напоминаю, основные оксиды – это сложные вещества, образованные двумя атомами, один из которых – кислород. И в сложных оксидах второй элемент будет металл со степенью окисления плюс 1, плюс 2, кроме некоторых исключений. Также ионной кристаллической решеткой обладают все виды солей, в том числе и соли аммония. Многие бинарные соединения металлов и неметаллов также обладают ионной кристаллической решеткой. А теперь, ребята, давайте решим несколько заданий. Итак, составьте схему образования ионной связи между литием и элементами неметаллами. Давайте перейдем к доске и попробуем решить одно из заданий. Итак, мне необходимо составить схему образования ионной связи между литием и, к примеру, давайте возьмем фтором. Литий – это уже нам известный элемент, правильно? Мы уже с ним сегодня работали. Итак, литий может отдать один электрон. И в результате он имеет заряд 1+. Так, фтор. Фтор мы также сегодня с вами, ребята, разбирали. Фтор имеет на последнем энергетическом уровне 7 электронов. Ему необходимо забрать всего лишь один электрон. То есть он должен присоединить один электрон. И в результате этого он приобретает заряд 1-. Здесь равноценный
Один электрон нужен, один заберет. В результате чего у нас получается вот такая ситуация. Литий отдаст один электрон, и получается литий со зарядом 1+, фтор с зарядом 1-. Итак, давайте разберем следующий пример. Теперь мы должны рассмотреть пример связи с кислородом. Итак, кислород. Кислород находится в 6-й группе, главной подгруппе. То есть для завершения энергетического уровня ему не хватает всего лишь 2 электронов. Что он будет делать? Он будет забирать 2 электрона. В результате чего заряд будет он приобретать? 2-. Итак, 1-2, наименьшее общее кратное, двойка. Правильно? В результате чего мы должны увеличить количество лития в 2 раза. То есть 2 лития при соединении с кислородом отдадут 2 электрона. И в результате у меня получается такое вот соединение. Литий заряд плюс 1, кислород 2-. Я надеюсь, вам было понятно, да, данный разбор образования ионной связи. Следующим вопросом, который я бы хотел, чтобы вы решили дома, был такой. Найти соотношение чисел положительных и отрицательных ионов в соединениях хлорида кальция. Также вашим домашним заданием будет первое. Составить схему образования ионной связи между фтором и элементами металлами. Калием, кальцием и алюминием. И еще дополнительное задание – найти соотношение чисел положительных и отрицательных ионов в соединении фторида алюминия. Ребята, на этом наш с вами урок окончен. Увидимся на следующей неделе. Спасибо. До свидания.